оценки. Mm -hmm. А это классно Вот ласка. Деки прикольные эти. Сатанчики. И у графинчик прикольный. Что я хотела рассказать? В машине мне мешало но Дали мне переводчицу женщину, это первый раз, вот так вот, было телефон, то то с, ну, с экранчиком я вижу этого переводчика. Это прям живой человек, женщина пришла ко мне. А я так выхожу сразу раз, а у меня же быстро взгляд падает на славянские лица. Я их вычисляю, прям, ну, это все такие, думаю, это эмигранты, особенно в Америке. Я их бачу, ну, славянское лицо сразу считывается. Я так думаю, что она, она по-русски разговаривать начала, говорит". Вот вам дали переводчика. И она со мной ходила по... ну, не до гинеколога, а УЗИ делали внутри. Ну, короче, я не знаю, зачем мне эта лишняя женщина. Мне так неудобно было. А у нас еще была куча. она с Белоруссии, с Минска, 23 года тут живая. И два меня спрашивают, что я тут, и с кем я тут, и куча вопросов женщина задавала мне. Мне это не понравилось. Вот. И сейчас будем есть индийскую еду. А, за уколы хотела рассказать по псориазу. Что то, что я дум... мне прислал этих четыре укольчика. Я думала, отца и все. А потом все а там эм, как бы эм, каждый человек прикреплен к аптеке. Вот. Ну, понятно, что мы сейчас прикреплены к аптеке той, что Кайзер, страховая компания. И там ты можешь зайти в этот, там есть свой кабинет в этой аптеке, в этом сайте, и подивиться, что там у что ты взял там по своим рецептам, что ты забыл взять, там какую-то массу, какие таблетки, ну, такая, в общем, твой личный кабинет. И туда заходит, говорит, у тебя еще шесть уколов есть. Ну, okay. окей, шесть уколов. И видишь, да, Ну, переживаю, спрашиваю, я говорю, за них надо платить или не надо, как в прошлый раз, типа, бесплатно. 1200 стоит 4 укола, тысяч... то есть один укол 300 долларов, да, грубо говоря, там с, с копейками, вот. И сегодня, вот, пока я делала ЦШУЗИ, ходила на мамограмму, Стивен пишу в аптеку и с этим распытав. Они говорят, 24 укола, какие 4, які 6, 24 укола. Я должна цілий рік делать ці уколи. А я вот один вколола і жду результата вже. Вам жалуюся, що немає результату. Вот надо колоти треба їх. Поняли? А я тільки чотири уколола. І зараз вот ми покушаємо і повернемося в ту аптеку обратно. Вони нам підготували, чи подготовят, чи що там, де в холодильниці лежить. Честно, наверное, попросил, щоб в холодильнике лежала, потому що ми пока тут будем лазать. В холоді даже будет. Щоб... І заберемо еще четыре укола. И вот так по четыре укола будем это, забирать. Вот так лучше. Освещение. Красивше так валя, получается. Вот. Мама граму сделала, <как> сразу вышла, говорит, подождите. Подождали десь да, минут, не знаю, 10-15. Вместе с это перебучится. И то, что она ля-ля-ля-ля-ля-ля. И за Сережки комплимент И этот. Потом выходит и говорит, в мамограмме все нормально. Мамограмма нормальная. Мне так интересно. УЗИ вот это. Я УЗИ делала вот этих органов малого таза. Уже я не помню, когда я их убила. Очень давно в Украине. Ладно, короче. Из доса, Dosa. Which need Короче, it's a crate and it's got some potatoes and peas inside. Here potatoes? Potatoes, peas and onions. Ah, okay. Картопли, цибуля. Цибуля, цибуля картопля там внутри. Я так понимаю, в это и, в Да, где на Заставила Стивена в туалет помыть руки. Вот так макать, кушать. Это какая-то ореховая. Все острое, конечно. Ой, фу, яка острое. Это оранжевенькая вкусное. Блин, все острое, фу. От нее индусы ходят. Блин, надо кока-колу заказать. Картошка с горошком. Sorry, sweetheart. I thought, you, I thought this would be good.

рис. Okay. Вот это spicy. Medium. Medium. А здесь one... он should тоже... be mild. Mild. Ой, как много риса! Shrimp korma. А это shrimp. Это эти креветки. Chicken tikka masala. И вот мы так съели, и вот это очень вкусно. О, ха горячо. Благо, что 17-й афон выходит. Сейчас будем его и себе тоже. Он выбирает там между каким-то очень тонким и Pro Max. Ну, как бы мне нужен промакс, потому что там камера хорошая. Все, валюся в прожигачку. Смотрите, он любит индийскую еду. Гарлик нам. Короче, будем есть. Думаю, что мне надо рассказать трошки про эти уколы. Вы будете спрашивать. От царяза Вот четыре укола. По две штучки в каждом. Называется Амджевита. Вот. Я их достала с холодильника. Мне должны лежать в холодильнике. Делать их очень легко. Уже надо. Там инструкция есть, но ну, и даже можно не читать. Выдергуешь вот этот желтый колпачок, прижимаешь доляшки так хорошо, хорошо, чтобы туда аж ну, в своих мязах. Нажимаешь кнопочку и держишь пока вот это и вытекает, и тут такая желтая капсула покажется. Значит, все уже. Лекарство вытекло тебе вовнутрь. 40 миллиграмм. Это самая легкая дозировка. Там есть больше, больше, больше. Ну, так что врач это припишет, да? Потом, что тут еще сказать вам, девки? Что интересно, да? Мы, а, ну ладно. Стивен заплатил 0 копеек, 0 долларов. Короче, ни цента не заплатил. Но я помню, там приходила в тот раз такая накладная, и там была цена. Там было за вот эти 4 штуки 1200. Тут же я уже выкинула его. 1200. Там что-то копейки маленькие. Ну, короче, 300 долларов один укол. То есть курс лечения получается один год. Два укола в месяц. Мне полагается, я получу и всего 24 таких укола. Один укол стоит 300 долларов. То есть 300 долларов на 24, 7200. Вот такие получается курс лечения. Дорого. Это если бы я покупала, да, оно стоит, чтобы вы понимали, 7200. Ну, минимум, как бы по, по страховке бесплатно. Що я можу сказати? Що воно все-таки допомагає дуже медленно, очень медленно, понятно, це я буду колоти, але да? воно це становиться отаке, ось таке, сухе. І що я ще можу сказати, що воспалення внутрі, ну і хто розуміє, хто ж понимає, хто, хто мене дивиться, Таке, якби воспалення, да? ну, так, ну я так. оно исчезло, вот это воспаление, и вот это оно начинает таким как бы сохнуть, сохнуть, и такая подсыхать, подсыхать, и слабее, слабее. Вот как будто бы он теряет силу, этот псориаз, вот так можно сказать. Джуберет, Джуберет Валентина, Джуберет. Это моя фамилия, Джуберет. Французская. Сейчас. Глянула в холодильник, вот это мы вчера купила в том ресторане. Я всегда беру, это называется... Манго ласи. Аж язык ты капец. Красители, наверное, перлы. Но оно доброе, страшное. М -м -м. Это йогурт с манговым пюре. И какие-то их индийские специи. Типец добро. Ой, вкусненько.